становлюсь похожим на отца. Вся боль его до самого конца и вся его тоска моими стали. Я понимаю, почему он жил, выкручиваясь из незримых жил, что будто были вылиты из стали. Мне памятен его негромкий стон. Сегодня из меня исходит он, без повода и видимой причины. И в зеркале все чаще виден мне отцовский взор, что накопил на дне своем слои свинца для злой кручины. Я помню пальцы, сжатые в кулак, лицо краснее, чем советский флаг, походку, от которой пол натужно скрипел. Я помню жесты и слова, и как на грудь склонялась голова, когда принять решение было нужно не из простых. Я помню тот мотив, что тихо он насвистывал, забыв про все на свете под наплывом думы какой-то, или просто вспомнив то, о чем должно быть и не знал никто. Распахнуты кингстоны или трюмы, не знаю я, но прошлого вода сплошным цунами хлынула сюда, где я, старея мерно миг за мигом, так становлюсь похожим на отца, что на себя смотрю, как на мальца меня косился он, томясь под игом любви, который удивлялся сам. Взрослеешь не по дням, а по часам, не ощущая, словно полон ваты, что прорастает сквозь тебя всего тот, про кого не знал ты ничего, пока его не принял за себя ты. Пробудись, поэт, прочувствуй прозу жизни бренной, верная примета дым столбом под небо, быть морозу, неизбежно это. Быть морозу, быть беде трескучей, не сейчас в исходе сенокоса. И зимою грозовые тучи видит тот, кто видит дальше носа видят лишь поэты. Коль синоптики подслеповаты, должен кто-то верные приметы столбиком, как некогда дукаты, складывать, откладывать. Так кладку каменщик ведет любовно, строго, так, должно быть, зэки пьют в накладку чай, освободившись из острога. Так садовник набожный, наверно, сад обходит, и, любуясь розы и лепестки, ласкает. Дело скверно, скверно дело, знаю, быть морозу. Быть морозу, Марс кровавым оком стынь сулит, хоть завернитесь в кокон не спастись, как западу с востоком не сойтись. На утепление окон сил не тратьте, ни воды, ни хлеба впрок не запасайте. Не в угрозу вам душа дымит столбом под небо, просто плачу. Боже, быть морозу. Когда апрельская вода, подтачивая города, играет кубиками льда, не зная правил, я странным чувством поражен, что смертью заживо сражен, и в пепел парус мой сожжен. Куда же я правил? Когда отравленным дымком, уже не помня ни о ком, садов уставших теплый ком едва дымится, я тихим счастьем исхожу и в листопад гадать хожу, на что еще я погляжу, пока глядится. Когда обидами обвит из зимних всех своих обид, я выбираю ту, что злит, да сердце точит мне лапой, затыкает рот метель моих родных широт, она сама себе споет все, что захочет. Когда времен круговорот, когда совсем наоборот, когда живу до вдоха от другого вдоха, когда отчаянием гоним, когда любовью одержим, я остаюсь собой самим, не так уж плохо. Когда же не найдет меня рассвет непрожитого дня, в ладонях бережно храня тепло копели, моя прощальная строка кликнет вас издалека протяжным вздохом ветерка, заметным еле. Боссанова. Не пробьется весна никак, март по горло укутан в вату.
город выкинул белый флаг, он не в силах снести утрату. Замолчала давно река, холодны берега, Лигубль, и дыхание идет на убыль, немеет в руке рука. И луна, как глазок дверной, дышит ужасом и простудой, и не в радость, что звезды грудой закручились надо мной. Не пробьется никак весна, не прибьется любовь к порогу, не добьется лунатик сна, не похожего на дорогу, но забьется река, дождись. Но собьются молитвы в стаю, и набьется в подруги маю, овдовевшая было высь, и в луну, как в дверной глазок, глянет промельком ночи ока, и сведет нас с ума до срока, да и кем он отмерен, срок не пробьется, не пробивай. Гибнет все, что пробито силой. Ведьмой зиму не называй, назови ее тихо, милой, отзовется, взовьется синь. Звонко песню река подхватит, не грусти понапрасну, хватит. Круче голову запрокинь, как дверному глазку луны твоего не хватает взора. Все закончится очень скоро, за мгновенье до тишины. Все начнется за миг до дня, все качнется за шаг до чуда. Вот и звезд золотая груда с неба рушится на меня. Нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своих. Нет больше той любви, и нет больше друзей таких, и стало быть, не за кого душу свою тебе класть. Клади ее за себя, да живи, поживай себе всласть. Конечно, можно душу свою положить за семью вполне, но этот поступок и будет только у твоей семьи в цене. А так, чтобы в вечности оставить свой след на этой основе, держи карман шире. Сам посуди, для кого такой фокус вновь. Еще можно душу свою положить, например, за свою страну. Всего и делов-то тут, взять да отправиться на войну. Благо тебе будет, сам знаешь, из чего выбирать. Куда только захочешь, туда и двинешься помирать. Опять же, мне лично не ясно, кого этим сможешь ты удивить. Ну, допустим, убили тебя. Какими последствия могут быть? Получат родные твой орден и в лучшем случае миллион. Ну и кому в конечном итоге тебя живого заменит он? А вот еще душу свою можно положить за власть. Ты любишь нашего президента? Готов за него пропасть? Совершенно не важно, что ты ответишь, да или нет. Президенту ни жарко, ни холодно, он всегда по погоде одет. А можно душу свою положить и за ломовое бабло. И скажем честно, это еще не самое большое зло. Поскольку, как мы видим, люди души свои кладут за ломанные гроши по всему миру. А вовсе не только тут. Короче, как ни крути, Иоанн сказал чистую правду за всех других. Нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своих. Ну да, нет больше той любви и нет больше таких друзей. Но ведь было же. Было. Убедись, посети археологический музей. Мы живем в эпоху Древнего Рима, напрочь впавшего в глубокий упадок. Ветер веры, пролетающий мимо, не нарушит заведенный порядок. Не дождемся мы ни гуннов, ни готов, мы погибнем не от вспышки холеры. Доплетемся мы толпой идиотов до бессмыслицы, не знающей меры. Педерасты и пьянчуги в сенате, император душегуб и ворюга. Речь изящная утоплена в мате, только так мы понимаем друг друга. Легионы грабежом промышляют, приторговывают жрицами храмы, а патриции
о том помышляют, что не держат на уме даже хамы. Мерно ходят ходуном Колизеи от кровищи и утробного гула, и в столицу прут и прут ротозеи из провинций, где жратву будто сдуло. Нет ни совести, ни страха, ни чести, пала зависть и бельмо на моргалке. Если и сердце у кого не на месте, так и все вокруг живут из-под палки и ночами. Хоровод водят черти там, где стены городские стояли, и неслышно умоляем о смерти мы, что гражданами так и не стали. Английская баллада. Когда поутру ты открыл глаза, молись давай во всю мочь, ты мог оказаться не здесь, а за чертой, что черна как ночь. А где пролегает она черта, о коей я речь веду, об этом не знать бы нам ни черта до гроба. Имей в виду, когда оказался ты сыт и пьян, отбей-ка поклон, дружок. Судьба не любому нальет стакан и поднесет пирожок. И пусть ты от счастья сейчас раздут, поклясться я не могу, что голод и стужа тебя не ждут на каждом твоем шагу. Когда и любим ты, и сам влюблен, в зените твоя звезда, но ты же не будешь всегда силен, красив и молод всегда. И та, кто женою твоей сама зовет тебя с детских лет, пусть в старости сводит тебя с ума, и большего счастья нет. Когда твой король душегуб и вор, и лжец еще сверх того, не думай ни дня, что его позор, позор одного его. Как выберешь, с кем тебе по пути, дели с ним и свет, и тьму, но лучше на виселицу пойти, чем злу служить одному. Когда эту песню поешь со мной, ты, стало быть, жив пока, и знаешь, где надо стоять стеной, а где валять дурака. И небо над нами девятый вал, и дальняя даль видна, ну что же закусим, чем Бог послал. Но выпьем сперва до дна. О, Боже правый, снизойди до нас! Душа живая, смело тропой знакомую войди, в тобой оставленное тело, хоть что-нибудь произойди, неважно что, не в этом дело. Бамбук, тяни шумел камыш, вложись работа в наши руки, гора, рождающая мышь, забудь про родовые муки, воскресни, Лазарь, по свистку безрельсового паровоза, свою железную тоску, принявшего за бабу с воза, мол, под откос ее, и все, само собой, вне нашей ноли, вне нашей воли решись навек, и то, и сё. Раздайтесь сами счастье доли, несчастье вши и гниды их, покиньте голову России, что водрузил последний псих на плечики свои косые, войди достаток в отчий дом, от зависти загнитесь разом, накрывшиеся медным тазом, Гоморра, ты и ты, Содом, вся за граница, узким базом сомкнись, ведь мы с таким трудом тебя пытались обогнать за веком век, не вышло это, так чтоб тебе не видеть света, и сна и отдыха не знать, покой и воля к нам сюда, жратва и шмотки к нам сюда же, скорей, мы не допустим даже намека на тебя, беда, ни тени, пусть на миг один, ни подозрения, ни упрека, преграды нету для притока поверхности во тьму глубины низа в солнечную высь, долой разбитое корыто, все чики-чики, шито-крыто, старуха, прочь, старик, заткнись, шипи для рыбки золотой начищенная сковородка, при чем тут страх, при чем тут водка? Мы пьем совсем другой настой, народ второй такой найди, как наш, да не споткнись, гляди, чтоб находилка не вспотела, дойдя до всей земли предела. Хоть что-нибудь произойди, неважно что, не в этом дело. Я плыву по течению своей крови, я ищу утешения в каждом слове, я ловлю сострадания в каждом взоре, я люблю только тех, кого любит горе. Я брожу по тропинкам, бегущим мимо мест, которые видеть необходимо, мест,
которые требуют посещения, как романы любовные посвящения, я ползу, обдирая бока и локти, о корней и коленей в сухие когти, я водою живою сочусь неслышно, меж слоями песка, чьи барханы пышно украшают пустыню, которой ложе станет ложем морским. Коли глянет строже над рехлеющий мир, растворенный в небе, не нуждающийся ни в воде, ни в хлебе, дух вселенский, влекомый струей эфира, я лечу, будто пуля в коробке тира, по прямой до мишени от дырки дула, от души, что свободы разок хлебнула до тюремной коморки гнилого тела, до которой вечности нету дела, я бегу, я иду. Я плетусь, робея, я качусь, как под лапками скоробея, ком навоза куда-то, где тень густеет, и прохлада извечная не скудеет. Я прошу об одном. Отойдите, люди, черти, выпятившие литые груди, ангелы, что сложили крылья в знак брезгливой усталости и бессилия, отойдите, прошу, мне мешать не надо. Я плыву по течению снегопада. Я ищу, что зарыто куда надежней, чем сокровище скуки пустопорожней, чем изысканный клад болтовни досужей, чем убитые из проржавевших ружей, чем повешенные на суку прогнившим, чем сожженные на алтаре остывшим, чем утопленные в ледяной купели, что настолько давно замели метели, что забыла во вреле сама природа, затевая безумие ледохода, где отметка, с которой давать отмашку, чтоб березовый сок обратился в брашку, от которой пойдет головокружение у всего начинающего движения, позабывшего, что у меня бедняги переняли привычку скворцы бродяги щебетать ни о чем под ногами века, не страшась проходящего человека. Души моей, убитой прозой вокруг ревущего зверинца. Любовь, бегущая резьбой, не знаю, правой или левой, по древу, что на нас с тобою глядит, как на Адама с Евой. Любовь, что гонит кровь насосом по сизоалой паутине сосудов под повисшим носом тоски, засевшей в сердцевине моей. Любовь,
которой годы даруют зрелость и старость, любовь. Дитя самой природы, переливающейся в ярость соития, лезвие сознания, что не нуждается в заточке, вселенная, в момент создания, сосредоточенная в точке, любовь. Соперница распада, союзница соединения сердец, уже за гранью ада, не то что здесь, где с тенью тень я связать пытаюсь смыслы множа и словеса сплетая в сети, пока шагреневая кожа небес мне мнится на рассвете бескрайней. Нежная, простая любовь, прошу, побудь со мною еще чуть-чуть, пронзи, врастая в меня дорогой столбовою всю суть мою, любовь. Останься, не уходи, любовь, не надо, будь осторожна, не поранься об острый скол чужого взгляда недоброго, любовь, подруга, богиня, радуга, икона, струна, струящая упруга, все сто тонов, стотонных стона, стремнины страсти. Умоляю, не покидай пределов века, где стадом ходим мы по краю владений Бога-человека, с крестом сроднившегося телом в извечных поисках опоры, любовь. Чтоб слово стало делом, любовь, чтоб на моря и горы, любовь, ты нас не променяла, любовь, чтоб наших душ глубины по назначению применяла, любовь, без всяческой причины нас отвлекающая вера, развеивающая морок, к нулю решение примера, сводящая без оговора. Если ты любишь женщину, которая до века, звонками не доставай ее и писем ей не пиши. Вселенная так устроена, что сами наверняка с разлукой сумеют справиться две родственные души. Если ты любишь женщину, которая под рукой, не думай, что все улажено, и ты уже на коне. Любовь ненавидит многое, но больше всего покой. Он множество неприятностей сулит и тебе, и мне. Рад бесконечно всякий, кто к сладким устам припал, но слабен кровавым привкусом великой страсти прибой. И если уж любишь женщину, все кончено, ты пропал. А если не любишь женщину, о чем говорить с тобой? Все домогаются друг друга. Мужчины, женщин, те мужчин. Мудрец причины всех причин, безумец квадратуры круга. Богатство нищий, зной воды, обиженный суда Господня. Вчера, сегодня, сегодня грядущего. Покой беды, беда покоя, темень света. Свет сам себя, но без границ. Театр действующих лиц, страдания слов, слова поэта. Поэт же каждому свое признание, гласно или негласно. Жизнь нас, плюющих на нее. Мы смерти, что на все согласно. Привет тебе, моя далекая. Привет тебе, моя желанная, привет тебе, моя любимая, недостижимая, привет. В окно стекает ночь глубокая, но будто песня долгожданная, душа моя тобой хранимая, извечно источает свет. Не свечный свет, не затухаемый, необоримый свет молитвенный. Он, как земное притяжение, не ощущается землей. Он жар струит неосязаемый, и холод источает бритвенный, и струн гитарных натяжений им не позволит стать петлей. Привет тебе, мое изгнание, мое невольное, но вечное. Горит на ране кровь кипящая, любви любимое вино, и мучит нас одно желание, чтобы улеглась тоска сердечная, и греет нас слезоточащие луны родимое пятно. У нас зима такая снежная, что звезды лишь едва покажутся. Так тут же бедная не держится на уготованных местах. У нас печаль такая нежная,
что все слова пустыми кажутся, хоть обещают, что продержатся, как часовые на постах. У нас метель такая меткая, что попадает, хоть не целится. У нас беда такая быстрая, что опоздаешь помереть. А вера — это птица редкая, за облаками где-то стелится, мелькнет едва заметной искрою и успевает догореть. Вот, обвела заря январская кресты антенн обводкой грозная. И голова моя склоненная болит, и горестно дрожит, и неспроста пурга дикарская грешит одышкой паровозную, и двор, воронка вороненая, ворам воронам ворожит береза, вена почерневшая, хрустит под кожицей морозная, дома, облезлые руинами, встают из стылой темноты. Прощай, любовь моя, сгоревшая в огне разлук молитвой слезную, лети небесными долинами туда, где только я и ты. Мы не смогли договориться. Она хотела, чтобы я стал весь ее, как говорится, с башки до ног, а та, да я, душой и телом, тут же, сразу, сейчас, на месте, где стою. И фразы, не успев на фразу друг другу возразить ни разу, мы с ней вошли в такую фазу, какой бесстрашно нагло с глазу стоят противники в бою. Она взяла меня за горло, вопрос поставила ребром, к стене безжалостно приперла, но дело кончилось добром, поскольку я в себе нежданно вдруг обнаружил столько сил, что хладнокровно, как ни странно, быть аккуратней попросил. Я ей сказал: послушай, дело. Все эти фокусы давно я шлю направо и налево, и вверх, и вниз. Мне все равно. Ты впрямь не на того напала. Я не податлив на испуг. Гаси давай огонь запала. Мне, дорогая, не досуг с тобою заводить интрижку. К тому же я женат, учти. Короче, отвали в припрыжку. Прости. За хамство не сочти, но больше на руки акулки подобно этой не клади. И для прогулок закоулки подальше выбирай, гляди. И впредь прошу, меня не трогай. Такие милые дела. И я пошел своей дорогой, а смерть осталась, где была. Пусть мой разбег неуклюж и взлет нелеп и смешон, я как-нибудь доберусь до нижней границы ада, а что до рая, то я стремления к нему лишен. Боюсь я льда и огня, я враг кровавого пота и прочих свирепых мук, особенно натощак. Помочь бы кому-нибудь, такая моя работа. Кого утешать в раю, там всем хорошо и так. Вранье, что дорога в ад лежит по земным глубинам, посмертное бытие прописано в небесах. Там просто есть этажи. Не зря привычные они нам, еще не родившись здесь, мы видели их во снах. Все то, что мы на земле построили век за веком, мы сделали потому, что въелись нам в дух и плоть те светлые миражи, которые с человеком сумел сроднить навсегда отчаявшийся Господь. Он плакал, давая нам в подарок свободу воли. Он знал, на какую кровь друг друга мы обречем. Но счастье есть краткий миг отсутствия всякой боли. Кто знает это, тот стал священником и врачом, учителем и, в конце концов, пожилым поэтом. Кто в юности не поэт? Вот старость — другой расклад. Ты учишь меня летать? Я не просил об этом. Мне нужно невысоко. На цыпочки встал и ад. Спасибо! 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 Дорогие друзья, позвольте мне сказать несколько слов в заключение. Я не могу их не сказать, ну, просто потому, что на самом деле произошло чудо. Для меня выход моего сборника — это чудо.
И это чудо произошло благодаря, конечно, всем вам, моим друзьям, те, кто читает мои стихи, те, кто помогает, те, кто пришел сегодня, и те, кто не пришел. Но все-таки есть люди, благодаря которым уж точно этот сборник появился на свет, без них он никак не вышел. Я прежде всего говорю о Розе Зариповой, издательство Arsis Books. К сожалению, сегодня нет. Спасибо, Роза, огромное. Я хочу сказать два слова. Тут понимаете, что произошло? До издательства Arsis Books три издательства отказались издавать этот сборник. И несколько толстых, уважаемых журналов отказались тоже печатать мои стихи. Поэтому я считаю, что Роза и издательство совершили подвиг. Спасибо. Я хочу сказать огромное спасибо составителям сборника, Виталию Тулину, моему бессменному редактору. Виталик, ты здесь? Да. Ну и, конечно, моей жене Марине Королевой, не святая известная. Огромное спасибо Илюше Ноткину, блистательные фотографии которого, собственно, сделали этот сборник сборником. Илюша, если бы не ты. Я хочу поклониться Юлии Лембовской и всей ее семье, где год назад состоялся первый вечер, и Юля произнесла там слово «книга», и Илюша ее поддержал. И я, честно говоря, не знал, зачем это надо, но раз они сказали, значит, книга. Спасибо Саше Кубракову, который снимал меня сегодня и снимал год назад. Спасибо огромное Леночке Колыхаловой. Леночка, подними руку. Да, ты здесь, дорогая. Спасибо. Лена просто, ангел. Она просто была рядом всегда по ходу сборника. Спасибо Лене Мельникову, Планета.ру, за организацию краудфандинга. Леня не приехал, по-моему. Здесь, Леночка, спасибо. Планета блистательно провела эту операцию. Спасибо. И я хочу сказать еще огромное спасибо Ильёвичу Гамеру, моему меценату, человеку, который внес, львиную долю. Спасибо, Ильёвич. Еще раз благодарю вас всех. Дай вам Бог здоровья, удачи, счастья. До новых встреч. Спасибо. Да, может быть, Роза, вы хотите сказать одно слово, 2, 3, 5, 10, есть микрофон? Мы специально поставили для вас. Да, да. Мы, Розе, не...